Вітаю, друзі, з вами Ф'юрі, або ж по старому Лігунда. Сьогодні я покажу та розкажу про найрезультативніший бій у моїй практиці. А перед цим обов'язково постав лайк під відео, також, якщо не підписан, також, якщо не підписан, підпишись на канал. І, звісно ж, напиши свій коментар в підтримку. На каналі є функція спонсорства, додаткова силочка є в описі під відео. Це найкращий спосіб підтримати мій канал та мою діяльність. Кожен новий спонсор це дуже гарна мотивація. Велика вам вдячність за підтримку. Сьогодні я хочу розказати про самий жорстокий бой, в якому мені прийшлося Він Як самий жорстокий, так і самий результативний для мене на даний момент. Хоча речі взаємосвязан. Населений пункт Андреївка. находится под Бахмутом. Небольшой участок дороги, буквально длиной 400 метров. Его особенность заключается в том, что там почти нет зеленки. Это какие-то редкие деревья и кусты. И что самое интересное, противник туда загонял огромное количество пехоты. То есть вы понимаете, да? Огромное количество демаскированной пехоты в этом видео я постараюсь, хоть и не подробно, конечно же, потому что видео просто заблокируют, но рассказать о тех событиях. Все, конечно же, начинается с разведки, поиск позиций, где поставить наши минометы. Вот это ты вот Они свободные, то есть сюда никто не заезжает. Там ага. Свободные. А когда давно прилет был? Там у каждого своей ну такое плюс-минус да, типа. Но он свободен? Будем, пацаны, да, врачи, да. Нет, вот. Начиналось все вот с того, что мы взяли под контроль участок дороги и начали точечно отрабатывать по позициям противника. Прилет через 10 секунд. Так, прилет должен быть сейчас. Супер. Просто невероятно. Позиции постепенно разрушались. В зеленке становилось все меньше и меньше. А противник не переставал проводить ротации почти каждый день через 5 секунд. Ой, Как только ротационная группа противника выходила, пыталась попасть на свои позиции, мы тут же им устраивали дискотеку. Через 10 секунд. Несмотря на 200 и 300, какая-то часть группы все время доходила до своей точки. И именно поэтому противник продолжал удерживать позиции. По моему мнению, дела у них, конечно, были максимально херовые, но несмотря на это они умудрялись даже проводить штурмовые действия, ну или же попытки штурмовых действий. Мы достаточно быстро реагировали, поэтому все попытки пресекались. Про результативность. Нам неоднократно удавалось попадать по скоплениям живой силы противника, которая находилась не в укрытии. И вы сами понимаете, что результат, по крайней мере, для нас был крайне позитивный. течением времени на этом отрезке 400 метров каждые 5-10 метров лежал мешок. Вы, наверное, понимаете, о чем я говорю. Скопление мешков, мы продолжаем туда стрелять, и все вот, вот так вот просто. Дошло до того, что противник заходил на свои позиции в химзащите. Уже на тот момент я, в принципе, немножко офигевал от э, жестокости происходящего. Я просто не понимал, как можно продолжать удерживать эти позиции. Ну и, конечно же, результатом всего этого было то, что противник начал отступать. Отступающего противника мы, конечно же, догоняли, закрепиться практически не давали. Впоследствии в кратчайшие сроки Андреевка была взята. Для достижения этой цели мы практически не спали 24 на 7. Наши расчеты круглосуточно стреляли, стреляли и еще раз стреляли. И в том числе давали просто невероятные результаты. В этом бою мы получили огромнейшее количество достижений. В первую очередь это огромное количество фрагов. Также это большое количество ситуаций, в которых мы... Сработали крайне хорошо. Кстати, одна из этих ситуаций у меня есть на канале. Изныщение ворога Пит Бахмутом. Можете посмотреть. Прикольное видео. Конкретно про меня. Сделал ли я что-то героическое? Нет. Выложился ли я на полную? Да, однозначно. То, что произошло, запомнится мне на всю жизнь. Надеюсь, вам понравился ролик. Пока.